месяца назад меня накрыло огромной волной и унесло в открытый океан. Я чудом остался в живых и решил рассказать об этом происшествии. Как получилось так, что меня унесло в открытый океан? Как мне удалось выбраться и что я чувствовал, когда мне не хватало воздуха? Зачем я вообще рассказываю эту историю? И как она может быть полезна тебе? И чему я научился после того, как побывал на грани смерти? Но для начала немного контекста. Я живу на севере Тенерифе. Это самый большой из Канарских островов. Он омывается Атлантическим океаном, и благодаря теплым течениям тут круглый год можно купаться. На севере есть очень приятный пляж, на который мы регулярно ездим загорать. Но 2 месяца назад мы решили попробовать кое-что особенное. Покупаться в природном бассейне, который образуется на берегу океана. Вот это тот самый бассейн, который чуть не забрал мою жизнь. Когда волна большая и врезается в бассейн, то она может достигать нескольких метров. Но перед тем, как заходить, я около 20 минут смотрел на волны, которые не представляли никакой опасности. И я решил пойти искупаться в этом чудесном явлении природы. Но когда я зашел в воду и оказался где-то в середине бассейна, то начало происходить что-то необычное. В бассейн врезалась огромная волна, которая начала выталкивать все живое из него. Нас было 4, и после этой мощной волны, несмотря на то, что все удержались, началась небольшая паника. Сразу за этой волной пришла вторая, не менее большая, которая снесла нас на самый край бассейна. И следом за ней пришла 3, которая накрыла меня и всех, кто был в бассейне, и унесла в открытый океан. Так как же мне удалось выбраться? Если честно, это самый страшный момент в моей жизни. В этот день перед поездкой я сходил в зал, и мои руки были забиты, из-за чего выбраться было еще сложнее. Кроме того, вокруг бассейна были высокие скалы, об которые бились волны, и не было никакого берега, на который можно было приплыть. Но, как видишь, я остался в живых, и сейчас я тебе расскажу, как мне все-таки удалось выбраться. Когда меня накрыло волной и снесло в открытый океан, то сначала меня охватила паника. И я пытался грести, что есть силы под водой, для того, чтобы добраться до поверхности. Но мои руки из-за утренней тренировки быстро устали, и я решил не сопротивляться и плыть по течению. Мне все больше и больше не хватало воздуха, и я не знаю, сколько времени прошло, это может быть 30 секунд, а может быть 3 минуты. В тот момент время как будто остановилось. И как только я почувствовал, что очень близок к поверхности воды, то быстро попытался вынырнуть и вдохнуть немного воздуха. После чего меня снова накрыла волна. Но я уже не сопротивлялся и был частью этой волны. Пока меня не принесло к скале, где, к счастью, была небольшая впадина, за которую мне удалось ухватиться и перевести дыхание. После того, как я осмотрелся, я нашел менее крутой подъем, по которому возможно было выбраться на берег. Немного поцарапанный и уставший, но довольный собой, я все-таки смог подняться на вершину скалы, откуда все начиналось.
Этот случай заставил меня по-настоящему задуматься над тем, что наша жизнь настолько хрупкая штука, которую мы можем в любой момент потерять. В эти секунды мысли приходят в виде чувств, и их очень сложно сформулировать в слова. И самое первое, что мне пришло в голову после того, как меня накрыло волной и унесло под воду, я подумал, это все, вот так я закончу, вот и пришла моя смерть. И на доли секунды даже смирился с этим фактом, но потом мне в голову пришел сначала образ моей мамы, а затем моей девушки. И я подумал, что они не переживут этого, и я не оставлю их тут ни за что. Следующее, что мне пришло в голову, это кто закончит мое видео про привычки, до конца которого мне оставалось всего лишь несколько часов. Возможно, это будет звучать смешно, но это правда. Я спрашивал себя, кто же будет вдохновлять людей развиваться. Это были для меня две самые главные мотивации для того, чтобы бороться за свою жизнь и грести со всей силы, которые, к сожалению, быстро закончились. После того, как я поменял тактику и отключил панику, просто выставил руки перед собой для того, чтобы защититься от удара о скалы. Когда я вынырнул на мгновение для того, чтобы вдохнуть немного воздуха, я понял, что я спасусь. Что я смогу выбраться из этой ситуации, несмотря ни на что. И я приложу все усилия, чтобы жить. И что моя миссия на Земле еще не закончена. Вселенная хочет, чтобы я жил и делал свой вклад в этом мире. Потому что есть люди, которым я нужен, которые хотят меня видеть живым. Радоваться вместе со мной, улыбаться и плакать, смеяться и грустить, переживать все эмоции, которые доступны человеку. Потому что это именно то, что делает нас живыми. Это то, ради чего мы родились на свет. Переживать взлеты и падения, встречи и расставания, горе и радость. Замечать красоту окружающего мира, вдыхать запах свежего воздуха, наслаждаться лучами теплого солнца и тому, как ветер играет с твоими волосами. Я хочу жить, и я буду жить. Потому что у меня еще есть незаконченные дела. Есть вещи, которые могу выполнить только я. Благодаря уникальному сочетанию моих ценностей и талантов. И это происшествие поможет мне с еще большим удовольствием делать то, ради чего я родился на свет. Первые несколько часов после случившегося я думал, что произошло что-то плохое, но потом я начал задавать себе вопросы и начал себя спрашивать, чему я научился в этой ситуации и что хорошего я в ней вижу. И, как оказывается, эмоции иногда мешают нам мыслить объективно. И я нашел столько всего, чего бы никогда не смог узнать без этой ситуации. Ну, во-первых, если бы ничего не случилось, то у меня не было бы темы сделать это душевное видео и помочь тебе учиться на моих ошибках и усваивать те уроки, которые я усвоил. Это ли не прекрасно? Во-вторых, я понял, что наша жизнь — это дар, который я принимал как должное, и эта ситуация мне помогла понять, насколько наша жизнь хрупкая, и мы можем потерять ее в любую секунду. Поэтому нужно жить смело и действовать по направлению своей мечты, задавая себе вопросы, что ты хочешь после себя оставить и как ты хочешь, чтобы тебя запомнили. Ну и третий урок, наверное, самый главный для меня. Это я понял, насколько сильно люблю своих родителей, всех своих близких, свою девушку, друзей, ну и, конечно же, подписчиков. Потому что мы живем эту жизнь не только для себя, мы живем друг для друга, друг с другом и друг за друга. Мы сами по себе ничего не значим, мы нужны друг другу, чтобы делиться счастьем и горем. Потому что когда мы делимся счастьем, то нам становится веселее. А когда мы делимся своим горем, нам становится легче и мы проще его переживаем. Вместе мы сила. Мы можем помогать друг другу расти, обучаться чему-то новому, мотивировать друг друга развиваться и становиться лучше.
в завершение этого видео хотелось бы сказать: ребят, цените свою жизнь. Это подарок Вселенной, который нужно беречь. Мы не бессмертны, и каждый день может стать последним. Поэтому живите на полную, ставьте амбициозные цели, двигайтесь к ним увереннее и цените каждый день, как будто последний. Ну а если в твоей жизни не хватает смысла, задай себе вопросы: кого я люблю и кто любит меня? Разве этого недостаточно? Любить друг друга и помогать становиться счастливее. Вот какой смысл жизни каждого человека на планете Земля. После того, как ты досмотришь это видео до конца и поставишь лайк, позвони своим близким и скажи, как сильно ты их любишь и ценишь. Затем подойди к своей второй половинке, обними ее покрепче и скажи слова любви и благодарности за все. Кайфуйте от жизни со всей силы, несмотря на то, что в ней происходит. Ведь пока мы живы, мы способны на очень много. И тебе не обязательно быть на грани смерти для того, чтобы это понять. Ведь мы можем помогать друг другу осознавать некоторые вещи. Я очень благодарен Вселенной за то, что остался жив, и за то, что у меня все еще есть возможность заниматься самым любимым делом на свете. И тебе спасибо, что ты смотришь, ведь без тебя мои видео не имели никакого смысла. Цените свою жизнь, говорите чаще слова любви и никогда не шутите с океаном. Увидимся в следующем видео. Пока.